Сегодня у нас в ремонте картер от мотоцикла Harley Davidson. Ну, сделали пробу. Очень похоже, что это МГшка. Ну, будем лечить. Здесь вот такое повреждение. Я уже расшился. Отсутствует фрагмент. You say to watch right back, but I know you'll never show. You cannot be off track. Watch me proceed to the root.